Приветствую вас, дорогие мои друзья, подписчики. С вами я, потомственная ведьма Светлана. Я очень рада, что вы ко мне подписываетесь, слушаете, смотрите меня. Сегодня поговорим снова. Я понимаю тебя без слов. Рубрика дня такова у нас. Это будет пятая часть. Пятая часть жестикуляции и мимика. Так, мы остановились с вами на Гананову, да? Была у нас. Так, теперь подписываемся, ставим лайки, не стесняемся, мальчики и девочки. Кому нужна помощь, мой номер телефона под видео. Все, кто захочет, пожалуйста, обращайтесь по номеру телефона на WhatsApp. Чистки, гадания, расклады, если кому-то нужны амулеты, помощь какая-либо, обращайтесь. Так, теперь поговорим о скрещивании руки и ноги. То есть, когда нога на ногу и руки скрещиваем перед собой, да, на груди. Если человек внезапно скрещивает и руки, и ноги, это указывает на желание отдалиться от собеседника и выйти из разговора. Все попытки заново установить контакт, скорее всего, разобьется об этот двойной барьер, так скажем. По какой-то причине собеседник либо не заинтересован с вами в том, что разговаривать, в том, что о чем идет речь, да, на данный момент, либо имеет кардинальное мнение свое огласить, которое он пока не готов, в общем-то, с вами разговаривать, да, по поводу этого какой-либо темы. Если вы столкнулись с такой реакцией, единственное, что вы можете сделать, сменить тему на какую-то другую, которая могла бы вызвать более визитный, позитивный, да, так скажем, отклик. Например, ослабить сопротивление поможет вопрос в положительном ответе, на который вы заранее уверены, и в том случае, что разговор имеет, может иметь вернуться в новое, да, русло. Теперь нога на ногу под прямым углом. То есть, когда мужчины сидят либо на кресле, либо на стуле, и вот нога на ногу не как женский, а вот как по-мужски, вот как сказать. В общем, под уклоном. Как уже, да, упомянула вам я, иногда эта поза отвечает всего лишь уверенность в себе. Однако в других контекстах она может говорить о желании вступить в спор с человеком, что-то оспаривать. В этом случае, да, в своем значении она часто наблюдается перед началом спора между мужчинами. Женщины, да, предпочитают иные способы демонстрации, намерения спорить. Сигнал, который подает эта поза, да, усиливается в том случае, если человек еще обхватывает верхнюю ногу. Это означает, что он будет упорно отстаивать свое мнение, и перебивать, переубеждать его будет нелегко. В этом случае позитивное значение позы, уверенность в себе, трансформируется в негативном состоянии. Так, скрещивание лодыжек. Обычно женщины так сидят.
Если напряженный момент обсуждения человек внезапно скрывает лодыжки, это указывает на то, что он негативно относится к слушателю, либо испытывает потребность и защите своей, да. Также это может означать, что он утаивает какую-то информацию по данному вопросу, ну, который сейчас на данный момент, например, ведут, да. Если плюс к этому он кладет руки на колени или неверно как это, обхватывает запястье, значит его негатив и критичность довольно серьезные. Закрытие глаз, ну, когда глаза закрывают, да, в общем и целом мы с вами закрываем глаза, когда не хотим чего-то либо видеть, да. Если нам интересно то, что, о чем идет вообще речь, но собеседник гнет свое, то мы прикрываем глаза и держим веки закрытыми чуть-чуть дольше обычного, чтобы поменьше видеть этого собеседника. Аналогическим образом видит себе человек, оглядывается тех, кто заходит, да, в помещение, захочет пообщаться. Если вновь пришедший вызывает его интерес, глаза раскрываются шире. Если нет, сразу же закрываются обратно. Если закрывают глаза, да, в процессе разговора, это может означать попытку прервать визуальный контакт с партнером, поскольку интерес к теме потерян и становится скучно с этим человеком. На особенно, да, занудных там совещаниях или там, да, сборищах рабочих, так скажем, нас и вовсе клонит в сон. Ну как нас? Ну вообще люди, да, бывают такие, которые слушают там кого-то, чего-то, и сразу спать хочется. Ну то есть неинтересно совсем. Если собеседник не только прикрывает глаза, но и отклоняет голову назад, это может указывать на чувство превосходства человека. Заметив этот жест, у собеседника пытайтесь сменить тактику беседы, иначе вы рискуете потерять контакт. Важное закрывание глаз необходимо отличить от увиденного, что происходит на данный момент. Гармония, которая, да, несет абсолютно иной смысл, а именно заменяет легкий кивок и знак согласия. Разница в том, что в последнем случае глаза закрываются медленнее. Однако не забывайте о 5 принципах интерпретации, о которых я вам, в принципе, рассказывала уже. Так, как реагировать на негативные сигналы? Давайте поговорим сегодня еще вот об этом. Движений, жестов и поз, да, способных прервать контакт, очень-очень много. Наиболее очевидные те, что создают барьеры: скрещивание рук, ног, поза, создающую дистанцию между людьми. Все они указывают на то, что человек пока не готов к открытому разговору с вами. Причины могут быть самые разные. Неуверенность в себе, стеснение или негативное отношение к человеку, к вам лично, или к тем обсуждениям, которые человек не хочет обсуждать, какие-либо темы. Так или иначе, собеседник не уверен, что он может полностью вам доверять. В таких случаях может помочь использование, да, более позитивных сигналов. Однако следите за тем, чтобы ваши жесты не несли оттенка излишней, да, самоуверенности в себе или даже надменности над человеком. В
Вполне возможно, что этим вы неосознанно воздвигаете барьеры для общения. Если это так, подкорректируйте свои сигналы и начните разговор заново. Другой да, вид негативных сигналов — выражение агрессии. Сюда входит указывающий жест указательным пальцем руки, руки в боки, когда я говорила, подбородок вверх, если вы наблюдаете у собеседника слишком много подобных сигналов. Поинтересуйтесь, не обидели ли вы своего собеседника каким-нибудь словом или своим действием. Порой достаточно просто извиниться, и разговор вернется в нормальное русло. Еще раз, вполне вероятно, что язык тела без начала, да, без вашего ведома проецирует существо превосходства и самодовольный человек, да. В таком случае не стоит удивляться, что собеседник реагирует в негативном ключе на вас. Если вас, или в вашем случае, да, не попадает ни в одну из этих категорий, возможно, все дело в скверном характере собеседника. В этом случае не разговаривайте с ним без особой на то нужды. Если же нужда есть, потребность такая в каких-либо разговорах, постарайтесь сменить контент разговора, да, например, выбрать другое место или другую тему, по которой у вас будет более большой, больше точек зрения, с которыми вы согласитесь и будете нормально общаться. Так, утвердительный кивок, когда кивают головой, что это означает, давайте сейчас с вами разберем. Утвердительный кивок, да, зародился в Средневековье. Во многих культурах краткий наклон головы является знаком уважения. В ситуациях повседневного общения он показывает, что мы принимаем слова собеседника и соглашаемся с его мнением. Однако есть и исключения. Например, в Болгарии кивок означает наоборот, несогласие. В Японии хоть и означает внимание, слушающие, да, но не обязательно говорят о согласии. В западных странах, где приятно более открыто показывать чувства, утвердительный кивок означает одобрение. Осознанно, если ему, особенно если ему, да, сопутствует улыбка, то есть с улыбкой. Если собеседник кивает головой, это также может означать, что ваши слова вызывают у него энтузиазм. Еще в 1989 году, да, исследователи, Римланд и Джонсон, подчеркнули о том, что такого рода позитивная реакция на слова собеседника способствует эффективному общению. В ситуации делового общения будет полезно подметить утвердительные знаки, кивки собеседника. Если первой реакцией был кивок, то он, как правило, выдает истинный ответ, даже если сразу за ним следует отрицательное покивание головой, да, когда кивает. Такой комбинации сигналов может означать, что человек пытается скрыть свое согласие, возможно, из-за токсических, да, соображений. Как вы уже знаете, спонтанные сигналы тела никогда не лгут вообще. Быстрый, неосознанный утвердительный кивок
подскажет вам, что этот человек на вашей стороне. Даже если переговорный, да, пункт, ну, в какой-нибудь, зайдете с ним, он будет, где бушуют страсти, да, он будет с вами соглашаться. Так, отрицательное покивание головой, да, ну, когда нет говорят, да, типа нет. Когда ребенок больше не хочет есть, он качает головой, да, в подобных ситуациях это самый простой способ сказать нет. Поэтому в большинстве, больше культурах этот знак, жест получает значимые отказы или отрицание, или там, ну нет, да. Это же движение используется в том случае, когда мы изумлены неожиданием, особенно когда события или словами собеседника, да, какие-то события происходят. Однако при анализе этого жеста крайне важно понимать 5 базовых принципов, поскольку в некоторых ситуациях покачивание головой может иметь совсем другие значения, или же просто сопровождаться или подчеркивать какую-то эмоцию, да. Так, помещение в рот пальцев или каких-то предметов. В предыдущих видео, да, я вам рассказывала о том, что предметы во рту могут выдавать неуверенность в себе. Однако этот жест может означать, что человек испытывает давление как извне, так и изнутри, чтобы младенец перестал плакать, ему дают соску, которая приносит чувство безопасности. Это объясняет, потому что в напряжении в моменты некоторых из нас, да, по-прежнему тянет в рот различные предметы. Мы видим это неосознанно, да, чтобы почувствовать себя в безопасности. Пальцы во рту – это внешнее проявление внутренней потребности и зависимости, защищенности. Это не обязательно будет пальцы, эту же роль играют и сигареты, ручки, и так далее. Проигрывание такое будет. Когда женщина пальцем играется со своими волосами. Что это означает? Если человек, да, дотрагивается до волос рукой, это может означать стеснение или неловкость. Привычка эта не нова, и по свидетельствам существовала во многих древних культурах. Сегодня ее можно заменять, например, в ситуации, когда директор компании, да, впервые показывает гостям свои владения и не знает, как они все это воспримут. Или, допустим, когда человек впервые, да, представляет новый проект на очень важные встречи и иных контекстах, женщины могут поигрывать с волосами, чтобы привлечь внимание или выразить свой интерес, опять же, к чему? К мужчинам, особенно если может жест сопровождаться соблазнительным, да, взглядом. Соблазняет, поигрывает. Так, почесывание головы. Почесывание головы. Ну да, бывает даже такое. Но, как говорится, я все от и до рассказываю, каждую мелочь, потому что это тоже очень важно. Почесывание головы может означать, что человек боится или не совсем уверен, что сейчас нужно сказать или сделать, особенно если жест выполняется правой рукой. Почесывая голову правой рукой, да, мы показываем, что не знаем ответа на вопросы, нуждающие
нуждается в помощи человек. Да? Если жест выполняется левой рукой, связано с правым полушарием, такое отвечает за эмоции, что означает, что рано или поздно вы вскоре, да, отыщите ответ самостоятельно. Иными словами, почесывание левой рукой говорит о непотребности в помощи, а скорее о временном замешательстве. Так, потирание подбородка. Что это означает, когда вот пальцами рукой взял подбородок и пальцем там большим или рукой трешь? В некоторых ситуациях потирание подбородка может говорить о неуверенности в себе. Например, когда человек, отвечающий на вопрос, не уверен, какое впечатление он произведет на слушателя своего. Этот жест часто наблюдается у людей, которые должны применять какое-либо решение. Да, он сопровождает, размышляя над какой-то, да, проблемой, что сделать. И как сделать? В подобных ситуациях можно посмотреть, не появятся ли другие сигналы, выдающиеся согласие либо несогласие. Анализируя сопутствующие сигналы, вы сможете узнать о решении собеседника, если до того, как он откроет свой рот. Прикрывание рта рукой. Что это означает? Как я вам рассказывала в предыдущих главах, да, прикрывает рукой рот, создает барьер в общении. Однако расположить руку у рта можно различными способами. Каждый будет означать что-то свое. Сегодня я вам расскажу, да, рассмотрим такой вариант жеста, когда внутренняя сторона ладони прижата к губам, а пальцы расслаблены и разомкнуты. Это может означать неуверенность, а также сожаление только что сказанным словам. Еще одно значение – несогласие с чем-то словами, да? Когда человек лжет и пытается, испытывает из-за этого какой-то стресс, он может неосознанно положить руку на рот, пытаясь облегчить свое положение. Так, как будто люди будут труднее прочесть страх на его лице. Прикрытая рука, да, прикрытый рукой рот встречается в других ситуациях. Например, когда получаем очень плохие или даже трагические известия, тоже справедливо, когда мы становимся свидетелями несчастливого случая, несчастного случая, или знаем, что такое, да, опасность. Чтобы распознать, какой-то смысл несет данный жест, в каком контексте, да, случае, нужно учитывать время, место его проявления, а также точное положение руки. Так, микромимика, выражение базовых эмоций. Хочу вот это вам сегодня еще рассказать. Самую достоверную информацию о чувствах человека можно почувствовать, да, из микромимических движений, очень кратких сокращений лицевых мышц. Мы подробно, да, с вами сейчас я вам изложу все это. Это особенная категория мимических движений, выдает наблюдателям 7 базовых эмоций, которые зарождаются преимущественно в лимбической системе.
Зачастую их проявление заметно еще до того, как человек их осмыслит. Следы 7 базовых эмоций можно обнаружить в следующих вербальных сигналах. Счастье. Жесты, выражающие, да, энтузиазм. Например, потирание ладони или энергичные кивки, да. Отвращение. Жесты избегания, например, выставление руки перед собой или отворачивание корпуса от собеседника. Презрение. Жесты, выражающие чрезмерную самоуверенность или надменность, например, руки в замке за головой, подбородок вниз, взгляд из-под лобья или запрокидывание головы назад. Гнев. Агрессивные жесты, сжатые кулаки или руки за спиной. Страх. Жесты, выражающие неуверенность, дрожание рук или прятание головы в плечи. Печаль. Жесты, которые создают, да, дистанцию или выдают желание, иллюзии, то есть, как называемой изоляции, да, напряжение защитной позы, избегание визуального контакта и так далее. Удивление. Внезапные движения, усиливающие концентрацию внимания. Кратковременный прищур глаз или наклон корпуса вперед, чтобы лучше разглядеть что-либо или кого-либо. Глаза в пол. Что это означает? Когда чувствует себя глупо или расстраивается человек, сделав или ляпнув что-то не попадя, да, резко опускают глаза, словно человек хочет разглядеть пол. Это проявление неуверенности, неловкости. Больше не хотим смотреть, да, собеседнику в глаза. В таком случае такое прерывание визуального контакта возникает в тех ситуациях, когда, например, рядом, да, сотрудник внезапно сталкивается с большим начальником, да, пристально наблюдая за движением глаз, можно много узнать о том, какое положение занимает тот или иной член этого кооператива. Ну что ж, еще одну сейчас. Сгорбленная спина. Что это означает? Если в какой-то момент разговора человек вдруг горбится, возможно, у него пропало желание продолжать общение. Эта поза также может означать негативные эмоции к своему собеседнику, особенно если она сопровождается жестким взглядом и наклоном подбородка вниз либо наверх.